Приветствую вас, друзья! Сегодня, 22 декабря, на российском авианосце «Адмирал Кузнецов» случилось чрезвычайное происшествие. Во время сварочных работ произошло возгорание с сильным задымлением, в результате чего все работы были остановлены, а 20 рабочих эвакуированы. Инцидент произошел в Мурманске на судоремонтном предприятии, где авианосец находится на ремонте с 2017 года. Казалось бы, произошло возгорание, его потушили. И что тут такого? Но не все так просто. Все дело в статусе этого корабля и в его истории. Единственный авианесущий корабль ВМФ России был построен в 1985 году в Николаеве на Черноморском судостроительном заводе. Он является флагманом ВМФ России и Северного флота. Крейсер имеет длину 306 метров, ширину 72 метра и высоту 64 метра. Наибольшее водоизмещение 61 тысяча тонн. Авианосец «Адмирал Кузнецов» рассчитан на 28 самолетов и 24 вертолета. Кроме этого, он обладает ракетным вооружением. Поэтому считается не чистым авианосцем, а авианесущим крейсером, благодаря чему имеет право проходить через проливы Босфор и Дарданеллы и находиться в Черном море. Изначально крейсер носил название Советский Союз, Рига, Леонид Брежнев и Тбилиси, а в 90-м году был переименован в адмирал флота Советского Союза Кузнецов. Адмирал Николай Кузнецов – фигура неоднозначная. В 15-летнем возрасте он приписал себе 2 года, чтобы пойти на флот. Отличился во время пожара на российском корабле рядом с артиллерийским погребом во время визита в Стамбул. В дальнейшем командовал крейсером «Червона Украина». Уже будучи адмиралом флота, был осужден за передачу Великобритании и США множества секретных чертежей и военно-морских карт. Однако от уголовного наказания был освобожден. Он был понижен в звании и должности. При Хрущеве Кузнецов был обвинен в причастности ко взрыву на линкоре «Новороссийск». Восстановлен в звании адмирала флота лишь в 1988 году, через 14 лет после смерти. Как говорится, как корабль назовешь, так он и поплывет. В ноябре 1991 года председатель Верховной Рады Украины Леонид Кравчук направил телеграмму командиру корабля с требованием, чтобы корабль до принятия правительственного решения оставался на Севастопольском рейде, так как он является собственностью Украины. Однако командир корабля Виктор Ярыгин решил, что должен следовать указаниям командования Северного флота СССР и угнал корабль. Часть команды и летного состава отказались выполнять его приказы и сошли на берег. Власти Турции не препятствовали проходу корабля через Босфор. За время своей эксплуатации крейсер множество раз находился на ремонте, и на нем постоянно происходили различные чрезвычайные происшествия. Первый ремонт на нем проводился уже с 96 по 98 год. В 2000 году адмирал Кузнецов участвовал в учениях, в ходе которых погибла атомная подводная лодка «Курск». В 2001-2004 годах авианосец снова находился на ремонте. На ремонте он находился и практически весь 2008 год. Следующий ремонт проводился в 2015 и 2016 годах. С сентября 2016 года адмирал Кузнецов выполнял боевые задачи у берегов Сирии. В этом же году на нем потерпели крушение 2 самолета – МиГ-29К и Су-33 общей стоимостью $113 миллионов. В 2017 году крейсер снова стал на ремонт, где сейчас и находится. Стоимость этого ремонта оценивается в 86 миллиардов рублей. Ремонт корабля планируют завершить в 2023 году. Затем крейсер передадут флоту. Напомним, что адмирал Кузнецов – единственный авианесущий крейсер и флагман ВМФ России. В 2018 году затонул плавучий док ПД-50, на котором выполнялся ремонт подводной части корпуса авианосца. В результате падения докового крана авианосец получил серьезные повреждения. В октябре 2018 года плавучий док в Росляково, где находился корабль, затонул, а на палубу крейсера упал подъемный кран и повредил часть конструкций. В 2019 году на корабле во время сварочных работ произошел пожар, который тушили сутки. В результате пожара 2 человека погибло, 12 пострадало. Спустя несколько месяцев на борту Кузнецова возник пожар, в результате которого погибли 2 человека.
Ущерб от пожара составил $500 миллиарда рублей. 22 декабря 2022 года произошел очередной пожар и, судя по всему, не последний. Так как крейсер оснащен устаревшей силовой установкой, работающей на мазуте, он очень сильно дымит. Из-за этого одни называют его авианосцем курильщика, другие называют его русским самоваром, а третьи называют его «подари дрова» и сравнивают с вулканом. В 2017 году министр обороны Великобритании назвал российский авианосец «Адмирал Кузнецов» кораблем позора. В 2018 году адмирал Кузнецов возглавил рейтинг худших авианосцев мира за всю историю. Эксперты заявляют, что данный корабль имеет множество проблем и недочетов, и его дальнейший ремонт и модернизация неэффективны. Но несмотря ни на что, его ремонт продолжается. Во-первых, на его постоянном ремонте можно распилить миллиарды казенных рублей, и чем дольше он стоит в доке, тем больше новых дач появляются у генералов. А во-вторых, как же вторая армия мира будет оставаться второй армией без единственного авианосца, пусть и вечно горящего, ломающегося и наводящего страх на всех экологов планеты Земля?